ni par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Доброе утро, дорогая церковь. Bonjour chère Église, Доброе утро все, кто присоединились и кто будет смотреть нас онлайн. bonjour à tous ceux qui sont connectés et ceux qui vont nous regarder par la suite en ligne. Мы приветствуем вас любовью Господа Иисуса Христа. Nous vous saluons par l'amour de notre Seigneur Jésus-Christ. Это воскресный день, C'est un jour de dimanche и мы собрались здесь сегодня. et nous sommes ici aujourd'hui. Мы собрались во имя Господа. Nous sommes réunis au nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Мы собрались, потому что мы хотим вместе прославлять воскресный день нашего Бога Отца. Et nous sommes ensemble pour adorer le jour de notre Seigneur Jésus-Christ, notre Père. Поэтому там, где ты есть сейчас, Là où tu es maintenant, открой свое сердце для Господа. ouvre ton cœur pour le Seigneur. Будь готов принимать Sois prêt à recevoir Божью любовь, l'amour de Dieu, Его наставление. sa direction. И я хочу немного напомнить проповедь, которую пастырь Приск проповедовал в прошлое воскресенье. Et j'aimerais rappeler un peu quelques points de la prédication que le pasteur Priest a prêché le dimanche passé. Он говорил нам о важности молитвы в нашей жизни. Il nous a parlé de l'importance de la prière dans notre vie. Что мы делаем, когда мы дома? Qu'est-ce que nous faisons quand nous sommes à la maison? Что мы делаем, когда мы приходим в церковь? Qu'est-ce que nous faisons quand nous arrivons à l'église? Какое наше отношение с Богом? Et quelle est notre relation avec Dieu? Как часто мы молимся? Comment nous prions souvent? Поэтому я начала читать, и в Матфея 6 главе Иисус напоминает и дает нам направление, как нам молиться. Et j'ai lu la Bible dans Matthieu 6. Jésus nous donne des instructions comment prier. Я хочу начать с 5 стиха. Je vais commencer avec le verset 5. «И когда начинаешь молиться, не будь как лицемеры, которые любят в синагогах и на улицах, на углах улиц, останавливаясь молиться, чтобы показаться перед людьми. Истинно говорю вам, что они уже получают награду свою. Ты же, когда молишься, войди в комнату твою и, затворив дверь твою, помолись Отцу твоему, который в тайне, и Отец твой, видящий тайное, воздаст тебе явно. А молясь, не говорите лишнего, как язычники, ибо они думают, что в многословии своем будут услышаны. Не уподобляйтесь им, ибо знает Отец ваш, в чем вы имеете нужду прежде вашего прошения у Него. Молитесь же так: Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим, и не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Ибо если вы будете прощать людям согрешения их, то простит вам Отец ваш Небесный». Et lorsque vous priez, ne soyez pas comme les hypocrites qui aiment à prier debout dans les synagogues et au coin des rues, afin d'être vus des hommes En vérité, je vous le dis, ils ont reçu leur récompense. Pour toi, quand tu veux prier, entre dans ta chambre et ayant fermé ta porte, prie ton Père qui est présent dans le secret. Et ton Père qui voit dans le secret te le rendra. Dans nos prières, ne n'oubliez pas les paroles comme font les païens, qui s'imaginent devoir être exaucés à force de paroles. Ne leur ressemblez donc pas, car votre Père sait de quoi vous avez besoin. Avant que vous ne lui demandiez, vous prierez donc ainsi. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne arrive, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui le pain nécessaire à notre subsistance. Et ne remettez pas nous nos péchés, nos dettes, comme nous-mêmes remettons à ceux qui ne nous doivent. Et ne nous induisez point en tentation, mais délivrez-nous du malin. Car si vous remettez aux hommes leurs offenses, votre Père céleste vous remettra aussi les vôtres. Mais si vous ne remettez pas leurs offrandes, votre Père ne pardonnera pas non plus vos offenses. Et lorsque vous jeûnez, ne prenez pas l'air sombre comme Здесь можно остановиться. Ok, Amen. Аминь.
Поэтому, что мы видим здесь? Нам важно понять, что Бог, наш Отец, Он ожидает нас в наших молитвах. Et qu'est-ce que nous voyons ici? Dieu notre Père, il nous attend dans nos prières. Очень часто нам кажется, что если мы много говорим или громко кричим, то Бог слышит нас. Et souvent nous avons l'impression que quand nous parlons beaucoup dans nos prières, que Dieu va nous entendre. Бог слышит молитву наших сердец. Dieu entend les prières de notre cœur. Поэтому я предлагаю вам сейчас закрыть наши глаза и обратиться нашим сердцем, нашими мыслями и всей нашей внутренностью к Богу Отцу. Voilà pourquoi je vous invite aujourd'hui à fermer vos yeux, à se mettre debout, on va prier. Дорогой Господь, спасибо Тебе. Мы благодарим Тебя за этот воскресный день, за это время служения, за это место, куда мы можем приходить и поклоняться Тебе. Ты сказал в Слове Твоем, что дом Твой домом молитвы назовется. И мы сейчас здесь сегодня, мы возносим свою молитву к Твоему престолу. Мы хотим поблагодарить Тебя за все, что Ты совершаешь для нас в этой жизни. Спасибо Тебе, Господь, за то, что Ты спас, оправдал, омыл, очистил, избавил нас от негативного прошлого, за то, что даровал нам вечную жизнь, за то, что умер на кресте и воскрес. И через Твое воскресение Ты дал нам прощение грехов. Ты дал нам доступ к Отцу. Боже, спасибо Тебе за то, что наши имена, они записаны в книге жизни. Спасибо Тебе, Господь, за то, что Ты простил нам наши прегрешения, за то, что Ты забросил их за хребет и не вспоминаешь более. Спасибо Тебе за Твою любовь каждый день, за Твою милость, которую Ты обновляешь над нами каждое утро. Спасибо Тебе за каждый прожитый день. Спасибо Тебе, Господь, за Твои милости и щедроты. Спасибо Тебе за то, что благословляешь нас здоровьем, за то, что открываешь перед нами двери, за то, что позволяешь нам проживать каждый день, вдыхать этот воздух, радоваться, Господь, смотря вокруг на мир, который Ты сотворил, обнимая наших детей, приходя сюда, Господь, в дом Твой, просто просыпаясь каждое утро. Боже, мы хотим быть благодарными Тебе. Боже, мы просим Тебя, помоги нам переключить наш взгляд с какой-то неустроенности, с каких-то проблем, с мелких неудач, переключить наш взгляд на Тебя, Господь, и каждый день, просыпаясь утром, начать благодарить Тебя. Может быть, одно утро это будут простые вещи, другое утро это будет что-то глубокое, какие-то личные переживания. Боже, но пусть это станет доброй привычкой в нашей жизни благодарить Тебя, прославлять Тебя, Господь. Приходя на это место, славить Тебя, Господь. Боже, мы здесь сегодня собраны не ради друг друга, не чтобы прийти сюда и показать себя, но мы пришли сюда, чтобы прославить Тебя, чтобы поклониться Тебе, Господь, чтобы вместе, как Твоя церковь, одна Твоя церковь, прославить Тебя, Господи, чтобы услышать Слово, которое Ты приготовил для нас сегодня, чтобы наши сердца были готовы изменяться, чтобы наш дух, Господь, он был открыт для Тебя. Боже, мы приглашаем Тебя на это место. Мы ожидаем Тебя сегодня. Мы просим Тебя, наполняй нас. Позволь нам, Господь, не пропустить, когда Ты будешь говорить не моему соседу, не моему мужу, не моим детям, но мне, Господи. Помоги то слово, которое Ты приготовил сегодня, слушать как для себя. Не искать вокруг кому нужно измениться, но быть открытым для Тебя, Господь, и знать, что я здесь сегодня ради Тебя. И каждый, кто пришел сюда, Господи, для Тебя. Мы благословляем также друг друга сейчас. Мы благословляем нашу церковь. Мы благословляем город Монреаль. Мы благословляем Канаду. Мы благословляем начальство и власти этого города и этой страны. Мы благословляем предстоящие выборы и просим Тебя, чтобы Ты, Господь, поставил тех людей, кто будет служить во благо Твоему народу. Во имя Иисуса Христа. Мы благословляем все церкви, которые есть на земле Канады. И мы просим Тебя, чтобы сегодня в домах, которые собираются во имя Твое, прославляли Тебя. И чтобы мы все вместе возвышали свои голоса к Тебе. Боже, мы за все Тебя благодарим. Мы благословляем прославление, мы благословляем проповедующих, мы благословляем, Господь, каждое служение, которое будет проходить сегодня, и просим Тебя, наполни нас Духом Твоим во имя Иисуса Христа.
И мы говорим Тебе спасибо. Пусть Твоя радость сегодня, она льется, Господь. Пусть Твой Дух, Он наполняет нас, Боже. Пусть Твой мир придет в наши сердца, в наш дух, в наши помыслы и в наше сердце. И мы говорим: будь благословен наш Отец, Иисус и Дух Святой. Аминь. Аллилуйя, Господь Бог. Мы превозносим имя Твое. Мы превозносим Тебя на этом месте. Ты совершенный Отец. Ты совершенный Папа. Спасибо Тебе. Tu es un Dieu parfait, merci. Ты совершенный Бог. Tu es un Dieu parfait. И Ты приближаешь нас к себе. Tu nous approches vers toi. Мы благодарим Тебя, Nous te remercions. что сегодня доступ есть к Тебе. Aujourd'hui, nous avons accès à toi Через крест Иисуса Христа. au travers de la croix et de Jésus-Christ. Через тот факт, что Иисус пострадал на кресте. Au travers du fait que Jésus a souffert sur la croix. Он стал этим мостом Il est devenu ce pont между Богом Святым entre le Dieu saint и грешным человеком. et la personne qui est pécheresse. Спасибо Тебе, Господи Боже, Merci Seigneur Dieu что теперь que maintenant мы имеем этот доступ. nous avons cet accès. Мы можем приходить к Тебе, Nous pouvons venir à toi невзирая на то, что мы, возможно, совершали раньше в своей жизни. peu importe ce que nous avons fait par le passé. Твоя кровь достаточна, Ton sang est assez и она простила нас, она омыла каждый грех. et il nous a pardonné et il a lavé tous les péchés. Сегодня мы являемся праведными перед Богом. Aujourd'hui, nous sommes des justes devant Dieu. Мы оправданы через Иисуса Христа. Nous sommes justifiés au travers de Jésus-Christ. Поэтому в наших отношениях с Отцом Voilà pourquoi dans notre relation avec le Père, нет изъянок. il n'y a rien qui peut empêcher. Святой Бог теперь принимает нас, Le Dieu saint nous reçoit maintenant потому что есть кровь Христа. parce qu'il y a le sang de Jésus-Christ. Мы благодарим, Nous te remercions что теперь мы принадлежим Тебе, Господь. et que maintenant nous t'appartenons, Seigneur. Мы жили так, как хотели. Nous avons vécu comme nous avons voulu par le passé. Но теперь мы хотим жить так, как Ты, Бог, хочешь. Maintenant nous voulons vivre comme toi tu veux, Dieu. Потому что мы знаем, Parce que nous savions что Твои намерения по отношению к каждому из нас et que les plans pour que tu as chacun d'entre nous намного лучше, чем то, что мы сами о себе планируем. sont nettement meilleurs par rapport à ce que nous avons planifié nous-mêmes. Мы знаем, Nous savions, что где бы мы ни находились, peu importe là où nous nous trouvions, мы можем быть уверенными в Твоей помощи. nous pouvons être rassurés de ton amour, de ton aide. Где бы мы ни оказались, Peu importe là où on peut se trouver, рука Твоя ta main достаточно est assez сильна и мощна, puissante et forte чтобы поддержать pour нас. nous soutenir. Где бы мы ни оказались, Peu importe là où nous nous trouvions, какие бы ни были обстоятельства, peu importe les circonstances, мы знаем, nous savions что Ты продолжаешь нас любить. que tu continues à nous aimer. Господь Бог, Seigneur Dieu, мы стоим перед Тобой открытыми сердцами. nous sommes devant toi le cœur ouvert. Ты сердцеведец, и Ты все видишь и все Et знаешь. c'est toi qui vois les cœurs, c'est toi qui connais tout. Мы можем скрыть друг от друга, но от Тебя все открыто и обнажено. Nous pouvons cacher tout ce que nous pouvons cacher devant les uns et les autres, mais devant toi tout est nu. Мы приходим, Nous venons как мы есть. comme nous sommes. И мы говорим: Господь, мы любим Et Тебя. nous te disons, Seigneur, nous t'aimons. Мы любим Тебя. Nous t'aimons. И наше желание Et notre désir, служить Тебе. te servir. Наше желание Notre désir,
исполнить волю Твою на этой земле. accomplir ta volonté sur cette terre. Наше желание. Notre désir Быть представителями Твоего Царства на этой земле. est le représentant de ton royaume sur cette terre. И не просто представителями, Pas juste le représentant, но достойными представителями Твоего Царства. mais un représentant qui le mérite. Быть теми людьми, которыми Ты будешь гордиться, как Ты гордился Иову. Et c'est ce que nous sommes, ce genre de représentant que tu seras fier comme tu l'as été avec Job. Ты говоришь, смотрите на мой слуга Иов, нету такой, как он. Tu as dit, regardez à mon serviteur Job. Personne n'est comme lui. Гордился Иовом. Tu étais fier de lui. О, Господь Бог, Oh Seigneur Dieu. наша молитва об этом. Notre prière par rapport à cela. Молитва Твоей церкви об этом. La prière de ton église par rapport à Чтобы cela. как церковь Comme мы église, исполнили Твою волю. que nous puissions accomplir ta volonté. Мы были тем местом. Mais soyons cet endroit, Мы стали прибежищем для каждого человека. que nous soyons un point de refuge pour chaque personne. Для каждого, кто убегает из этого мира. Pour chaque personne qui fuit ce monde. Который полон греха и Et проклятия. qui est rempli de la malédiction et de péché. Господь, чтобы церковь Seigneur, que l'église стала этим настоящим прибежищем. soit cet endroit de refuge réel. Да, Господь. Oui, Seigneur. Спасибо Тебе. Merci. Мы благословляем друг друга сегодня. Bénissons les uns et les autres. Мы благословляем наш город. Nous bénissons notre vie. Мы благословляем те, которые с нами онлайн смотрят. Nous bénissons ceux qui regardent avec nous. Или en которые ligne, будут позже смотреть. ou bien ceux qui regarderont par la Я suite. благословляю Твою церковь, которая прямо сейчас Je здесь. bénis ton église qui est en présentiel. Мы молимся, за те, которые атакованы болезнями, Nous prions pour ceux qui sont attaqués par la maladie, немощами. pour les infirmités. Господь Бог, Seigneur Dieu, мы провозглашаем Твое исцеление. nous déclarons ta guérison. Мы провозглашаем исцеление Божье. Nous déclarons la guérison de Dieu. Те, которые атакованы в своем разуме, Et ceux qui sont attaqués dans leur мы cerveau, разрушаем nous détruisons всякие силы противника. toutes les puissances de l'ennemi. Мы разрушаем все, что дьявол планирует против этих людей. Nous détruisons tout ce que le diable a planifié contre ces Мы personnes. разрушаем эти кандалы, которыми они удерживаются. Nous détruisons tous les liens par lesquels il est В этой retenu лжи. dans ce И мы mensonge. провозглашаем Et nous déclarons свет Божий в их жизни. la lumière de Dieu dans Свет leur vie. Божий в разуме. La lumière de Dieu dans leur Свет conscience. Божий La lumière de Dieu да воссияет. qui puisse Да illuminer. Qui воссияет. puisse illuminer. Да Qui воссияет. puisse illuminer. Господь, мы благословляем каждого человека в нашей церкви. Seigneur, nous bénissons chaque personne. dans Какие notre бы ни были обстоятельства, vie. Peu importe les мы circonstances. говорим, Бог достаточно силен, чтобы все разрешить. Nous disons que Dieu est assez puissant pour résoudre tout. И мы провозглашаем Et nous déclarons выход из пустыни la sortie du для désert каждого человека. pour chaque personne. Выход из проклятия La sortie de la для каждого malédiction человека. pour chaque personne. Выход из болезни и немощи для La- каждого человека. La sortie de la maladie et de Мы l'infirmité pour chaque говорим, personne. выходя, пусть они входят в территорию благословения. Disons quand ils sortent, qu'ils rentrent dans le territoire de la bénédiction. Выходя, пусть они входят в территорию Et здоровья. quand ils sortent, qu'ils rentrent dans le territoire de la santé. Они входят в территорию изобилия. Et qu'ils rentrent dans le territoire de l'accès, du succès. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Склоняемся перед Тобой, Господь Nous Иисус. inclinons devant toi, Seigneur Jésus. И воздаем Тебе всю славу и честь. Et nous te rendons toute la Ты gloire et l'honneur. достоин славы. Tu mérites la gloire. Ты Господь этой церкви. Tu es le Seigneur dans cette église. Спасибо Тебе, Господь. Nous te remercions, Seigneur. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аллилуйя. Дайте Богу славу. Acclamons Аллилуйя. pour le Seigneur. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Прославление Seigneur. большое. Спасибо. Пусть Бог вас Un grand благословит. merci. Спасибо Пусть большое. Seigneur Очень bénisse. классно. Пусть Бог вас благословит. Садитесь, пожалуйста. Asseyez-vous s'il vous plaît. Располагайтесь поудобнее. Asseyez-vous de façon confortable. Аллилуйя. Alléluia. Бог благ, и Он с нами. Dieu est bon et il est avec nous. О, аллилуйя. Alléluia. Поэтому, если те, которые в коридоре есть, пожалуйста, заходите в зале. Все, которые в коридоре, пожалуйста, есть достаточно места в зале. Я приглашаю все, которые в коридоре, заходите в зал. Et s'il y a des gens qui sont au corridor, je les invite à venir dans la salle parce qu'il y a assez de place dans la salle. Это важно, чтобы мы почитали это время. C'est très important que nous honorons ce temps.
Это время, когда мы хотим, на самом деле, чтобы все наши мысли, весь наш разум, он был открыт перед Богом. Et c'est le moment que nous voulons que toute notre conscience, que tout notre cœur soit ouvert devant Dieu. Это время, которое мы уделяем C'est le temps que nous avons mis de côté для того, чтобы быть просто под влиянием Слова Божьего. pour être sous l'influence de la parole de Dieu. Конечно, мы это делаем дома. Voilà pourquoi nous le faisons bien sûr dans la maison. Конечно, мы где-то читаем, Certainement nous le lisons quelque где-то part. в метро, где-то в транспорте, где-то когда мы ходим. Но воскресенье это то, когда мы сами Et peut-être nous le faisons dans le métro, à la maison, quelque part nous lisons. Mais ici, à l'église, le dimanche, c'est là où nous-mêmes, мы добровольно nous le faisons de façon volontaire. ставим себе под воздействием Слова Божьего. Nous nous mettons sous l'influence de la parole de Dieu. Аминь. Amen. Это очень важно. C'est très important. И Слово Божье говорит нам на самом деле, La parole de Dieu nous déclare en réalité чтобы мы уделяли время для Господа. et que nous donnons du temps pour le Seigneur. А то, что я говорю сейчас, Et ce que je dis maintenant, мы знаем об этом. nous le savions. Нового нету ничего. Il n'y a absolument rien de nouveau. Просто время от времени Mais seulement de temps en temps, я замечаю, je remarque что как бы наше, как сказать, пространство, которое мы ловим, наши волны, они как бы засоряются. c'est comme si l'espace que nous avions pour avoir des ondes, c'est comme s'il devient un peu sale. Поэтому Voilà pourquoi. Слово Божье для этого и есть, Et la parole de Dieu existe pour cela. чтобы наш разум обновлялся. Et que notre intelligence soit renouvelée. Чтобы наш разум, твой разум, мой разум, он обновлялся. Que ton intelligence, que mon intelligence soit Даже renouvelée. те истины, которые мы знаем, Même les vérités que nous connaissions. время от времени нам нужно еще проходить через них, Et de temps en temps, nous devons passer au travers de ces чтобы они vérités. становились еще, они освежились. Et pour que ces vérités soient rafraîchies. Аминь. Amen. Это важно. C'est important. Поэтому Voilà я думаю, что Je pense que когда мы собираемся, quand nous nous réunissons, важно, чтобы ты был настроен на слове, на il собрание. est important que tu sois ouvert et recevoir la parole de Dieu. Конечно, я не могу не учесть, что мы всегда рады видеть друг другу. Et je ne Друг peux ne pas prendre en considération que nous sommes toujours contents de voir les uns et les autres. Мы рады видеть друг друга. Nous sommes contents de voir les uns et les Конечно, autres. это хорошо. Bien sûr, c'est une bonne Parce que Библия chose. говорит, что хорошо и приятно быть вместе, поэтому это приятно, когда мы встречаемся. Et la Bible dit c'est bon et agréable d'être ensemble. Voilà pourquoi c'est agréable quand nous nous rencontrons. Но предназначение церкви, Mais l'objectif de l'église, прежде всего, avant tout, даже когда мы читаем Деяния апостолов, наверное, 26 главу, Même- как, comme nous lisons l'acte des apôtres, думаю, что, наверное, 26 глава, je pense le chapitre 26, когда уверовавшие впервые стали называться христианами, et quand ceux qui ont donné leur avis pour la première fois, on les appelait des chrétiens. написано там, что Павел и Варнава, они собирали верующих, они учили их. Il est écrit, l'apôtre Paul et Barnabé, ils les mettaient ensemble, ils les enseignaient. Поэтому, кроме того, что мы рады видеть друг друга, À part que nous sommes contents de voir les uns et les autres, Дом Божий la maison de Dieu имеет предназначение. a un objectif. Это прежде всего снарядить нас духовно. C'est nous équiper spirituellement. Конечно, там, где Bien sûr. духовно, там и душевно. Là où Мы люди. il y a le spirituel, il y a ce qui est... Nous sommes des humains. Но прежде всего Mais avant tout, это снарядить нас духовно. c'est nous équiper spirituellement. Потому что от этого снаряжения Parce que de cet équipement, зависит то, как мы будем даже строить те же отношения друг с другом. va dépendre comment nous allons bâtir, construire les relations entre les uns et les autres. Поэтому важно, чтобы твой и мой духовный человек, Voilà pourquoi c'est important, et ta personne spirituelle et ma personne он spirituelle, получал пищу и он получал приращение, qui puisse recevoir de la nourriture, qui puisse grandir, чтобы он рос qu'il grandisse и он укреплялся. et qu'il soit fortifié. Это важно. C'est important. Если человек Et si une personne
Скажу так, даже если есть какие-то дарования, même s'il y a des dons, важно, чтобы у тебя была основа. c'est important que tu puisses avoir un fondement. Мы с вами иногда замечаем, что мы можем увидеть яблоню. Я беру сейчас яблоню, например. Souvent, nous remarquons avec vous, on peut voir un pommier, Что настолько много яблок, что от веса этих яблок яблоня ломается. et il y a tellement des pommes que le pommier, il se courbe juste à se casser. Почему? Pourquoi? Как так? Comment cela peut arriver? Значит, Ça veut dire que эта яблоня, ce яблоня, pommier, да, она не настолько, стержень, ствол, не настолько сильный, son tronc n'est pas tellement fort, чтобы удержать те же плоды, которые на нем. et pour qu'il puisse supporter les fruits qui sont sur lui. То есть, Ça veut dire que дары и призвания Божьи, они могут быть у тебя. les dons et l'appel de Dieu peuvent être en toi. На меня, во мне нет разницы. Sur moi, il n'y a pas de Но différence. если я не буду сильным, укрепленным, Si je ne serais pas fort, je ne serais pas fortifié, то те же дары и призвания, они могут повести мою жизнь не в ту степь. et les mêmes dons et l'appel peuvent m'apporter dans une autre direction. Они могут поломать мою же жизнь. Ils peuvent casser ma vie. Как так? Comment? Но это так. Mais c'est comme ça. Поэтому задача укрепляться L'objectif d'être édifié, – это наша часть. c'est notre part. Библия говорит нам, укрепляйтесь Духом Святым и могуществом силы Его. То есть вы укрепляетесь. La Bible dit soyez fortifiés par la puissance du Saint-Esprit. Поэтому важно, Voilà pourquoi il est important чтобы мы понимали важность этих богослужений, которые мы имеем. et que nous comprenions l'importance des cultes que nous avions. Важно, чтобы мы понимали, Il est important que nous comprenions что можно посещать церковь Ко- и не жить жизнью духовной, жизнью церкви. on peut être à l'église mais ne pas vivre la vie de l'église. Можно посещать и не быть частью того, что ты посещаешь. On peut visiter sans être une partie de ce que tu as visité. Можно посещать и быть частью того, где ты оказываешься. On peut visiter et être une partie de là où tu te trouves. Поэтому Voilà pourquoi пусть Бог благословит тебя. que le Seigneur te bénisse, Пусть Бог благословит меня. que le Seigneur me На bénisse, самом деле, En réalité, я убежден, je suis что convaincu воля Божья, que la volonté de она Dieu, благая, elle est она elle угодная, est bonne, она совершенная elle est parfaite для каждого человека. pour chaque personne. Нету человека, для которого воля Божья плохой. Такого Il n'y a нет. pas une personne où la volonté de Dieu est mauvaise pour lui. Нету такого Il n'y a человека. pas ce genre de personne. Потому что Бог любящий. Parce que Dieu, c'est celui Потому qui что aime. Бог любит тебя. Dieu t'aime. Я не говорю о том, что Бог все терпит то, что мы делаем, но Он любит нас. Je ne dis pas que Dieu ferme les yeux de tout ce que nous faisons, mais il nous aime. Я не говорю о том, что Он всегда соглашается со всем, что мы делаем, но Он любит нас. Je ne dis pas qu'il est toujours en accord de ce que nous faisons, mais il nous aime. Потому что Его сущность – это любовь. Parce que sa source, sa nature, c'est l'amour. Аминь. Amen. Аминь. Amen. И когда Et quand мы не внимательны, nous ne sommes pas attentionnés, то мы можем увидеть, nous pouvons voir что мы будем обмануты собственной похотью. et que nous serons nous-mêmes mentis par notre corps. Поэтому настолько похоть здесь не только тело, похоть как, как все, что влечет, вот, где есть влечение. Et tout ce qui attire, ce qui t'amène à aller de l'autre côté. Но это может быть и связано, потому что плоть, как вот плоть похоть, это может быть что угодно. Ça peut être peu importe, ça peut être beaucoup de choses. Поэтому важно Voilà pourquoi il est быть important открытыми d'être ouvert для Слова Божьего. pour la parole de Dieu. Я убежден, Je suis convaincu. что нету, как сказать, что не может быть так, Il ne peut pas y avoir de telle что façon человек был в церкви, que la personne est à l'église, он был на собрании, il était au culte, и он вышел, et il est sorti, не получив ничего для себя. qu'il n'a absolument rien reçu pour lui. Ну, то есть, как поймите правильно, да? Comprenez-moi très bien. Не потому, что проповедник, он должен как бы от Бога быть обязательно. Et ça ne veut pas dire parce que le prédicateur doit être obligatoirement de Dieu, Но mais Бог настолько любит тебя, Dieu t'aime tellement что
кто бы здесь не стоял, que peu фактически, importe celui qui sera là, если он будет искренним перед Богом, et s'il sera réel devant Бог Dieu, через него тебе что скажет. Dieu au travers de lui va te dire quelque chose. Amen. Amen. То есть, потому что Бог заинтересован в конечной цели. То есть, цель Бога – это не меня как служителя. Цель Бога – это наоборот. Бог заинтересован, на данном этапе сейчас, Бог не во мне сейчас заинтересован, Он в вас заинтересован. Поэтому Он говорит через меня вам. Et en ce moment, on peut dire que Dieu n'est pas intéressé pas en moi, mais plutôt en vous, parce que c'est son but final. Il peut passer par moi pour vous donner le message qu'il a besoin. Поэтому, кто здесь служит? Voilà pourquoi ceux qui servent Когда ici, братья, сестры, кто бы здесь не служил? que ce soit les frères, que ce soit les На sœurs qui ont данном servi, моменте, когда Он служит, au moment où il est en train de servir, цель Бога – l'objectif это de не Dieu, Он. c'est pas lui. Цель Бога – это мы с вами, которые принимаем Слово. L'objectif de Dieu, c'est nous qui sommes là-bas, qui И recevons Бог la parole. знает нужду каждого. Et Dieu connaît le besoin de tout un И chacun. Бог знает выход из нужды для каждого человека. Et Dieu connaît la sortie des besoins de Поэтому tout un Бог chacun. дает Слово Свое. Voilà pourquoi Dieu donne sa parole. Возможно, упаковка или же расфасовка, в которой приходит ответ, это не то же самое, которое мы ожидаем. Peut-être que le paquet par lequel vient cette réponse n'est pas le paquet que nous attendions. Но, Mais- если ты будешь внимательным, Mais si tu es ты можешь attentif, услышать или же увидеть, что это мой ответ. Хотя нужно ее потом распаковать, надо будет его. tu peux voir que le paquet qui est venu, c'est ta réponse, c'est ta porte. Mais il faut que tu puisses encore le déballer. Аминь. Amen. Поэтому это важно. Voilà pourquoi c'est Приходя в important. церковь, Venons à l'église. я знаю, что у нас есть свое мировоззрение, и это неплохо. Nous avons notre manière d'appréhender les choses. C'est pas mauvais, Это нормально. c'est normal. Я знаю одно. Je connais une chose. Крутись, не крутись. Que tu tournes, que tu ne tournes Слово pas. Божье это эталон, это шаблон, La parole de Dieu, c'est le fondement. это абсолют, это постулат. C'est ce qui est absolu, c'est le postulat. Можешь философствовать, Tu peux apporter de la philosophie. можешь, как сказать, спорить, да, как сказать, переться, да, переться, как сказать, перечить. Tu peux te donner des arguments. Здесь Слово Божье времена, мне нравится, что она просто молчит. Она, извините меня за такое слово, она тупо повторяет одно и то же Слово Божье. Tu sais, excusez-moi de la manière de parler, la parole de Dieu, même si Она toi tu просто свое. t'argumentes, elle ne fait que répéter ce Она qu'elle свое, ты fait. там, если так, но все равно, я думаю так, она повторяет свое. Toi tu argumentes, tu dis si c'est comme ça, mais si c'est là, Повторяет la свое. parole de Dieu ne fait que répéter ce que tu avais Месяц, déclaré. свое, Pendant год, un mois, une année. поверь мне, Écoute, в конце comment? концов, À la fin de tout ты придешь к тому, что это слово было право. tu viendras à la fin pour savoir, reconnaître que la parole avait raison. Аминь. Amen. Это так. Et c'est comme ça. Поэтому Слово Божье важно. Voilà pourquoi la parole de Dieu est importante. Пусть это Слово укрепляет нас всех. Que cette parole nous fortifie. Пусть Слово Божье созидает нас. Que la parole de Dieu nous Пусть bâtit, она nous construit формирует нас. et nous forme. И я убежден. Et je suis convaincu. Я убежден. Je suis convaincu. Я убежден. Je suis convaincu. Что когда мы на самом деле оставляем себе под воздействием Слова Божьего, Quand en réalité nous nous laissons sous l'influence de la parole de Dieu, мы не потеряемся в этой жизни. nous ne serons pas perdus dans cette vie. И самое интересное, Et ce qui est de plus intéressant, где бы ты ни оказался, peu importe là où tu peux te trouver, в пустыне, que ce soit dans le désert, в тундре, que ce soit dans les в plaines, Аляске, que ce soit en Alaska, Килиманджаро, que ce soit au Kilimanjaro, нет разницы. il n'y a pas de différence. Слово Божье поможет тебе выстоять, выйти и выстрелить хорошо. Et la parole de Dieu va te permettre de te tenir debout, de tirer et de sortir. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Поэтому Слово Божье Voilà pourquoi la parole de Dieu важно est importante в твоей жизни, dans ta vie, в моей жизни, dans ma vie, в жизни церкви. dans la vie de В l'Église. церкви À l'Église, на первом месте au premier plan, не должно быть отношения людей. ça ne doit pas être la relation entre les humains. На первом месте À la première должно быть place, Слово Божье. doit être la parole de Dieu. Когда жизнь церкви строится прежде всего на отношении людей, Et quand la vie de l'Église est bâtie sur la relation entre les это frères et превращается sœurs, в клуб, ça se transforme en club, в сообщество.
Et ça devient une association. Nas прежде всего объединяет кто? Иисус Христос. Celui qui nous réunit avant tout, c'est Jésus-Christ. А слово Иисус Христос и есть слово. Et Jésus-Christ, c'est lui la parole. Поэтому Voilà в pourquoi церкви, à l'église, в жизни Dans церкви, la vie de l'église, я не говорю, в семьях, прежде всего, отношения между людьми. Это есть прежде vous savez, всего. dans la famille, oui, premièrement, c'est la relation entre les deux Но personnes. в церкви, Mais à l'église, прежде всего, avant tout, должно быть вот это. doit être ceci, la parole de Dieu. Когда мы имеем это правильное понимание, Quand nous avons cette bonne compréhension, то ça veut dire que наши отношения, notre relation, как мы их будем строить, comment nous allons les bâtir, les construire, все пойдет по-другому. soit sera d'une autre manière. Тогда мы будем духовными, En ce moment, nous serons spirituels. и мы сможем тогда судить о душевных вещах. Et nous pourrons maintenant juger de ce qui n'est pas spirituel. Но если у нас прежде всего объятие, обнимание, хай-файв, да? Эти движения руками, ногами, головами, плечами, и еще чем-нибудь, каким-то местам еще все. Пожалуйста. Si à l'église, notre relation est bâtie sur la camaraderie, les bonjours, les high-five et tous les autres que je citais, Поверьте мне, croyez-moi, в следующий день, когда хай-файва не будет, et la prochaine fois, quand tu n'auras plus le high-five, когда этого не будет, quand tu n'auras pas ce signe de donner la main, когда человек просто он пришел из дома, он просто в себе, да, ну какая-то ситуация в себе, et quand la personne vient de la maison, il vient à l'église, il est en lui-même parce qu'il y a une certaine situation. и он не успел тебе там поздороваться с тобой, ну, Et il t'a pas vu, ou bien n'a pas eu le temps de te saluer. просто не потому, что что-то плохое, просто тот день, простите, не с той ноги встал. Et c'est pas parce qu'il n'a pas voulu te saluer, c'est parce que, excuse-moi, ce jour, il s'est pas réveillé du bon pied. И он со мной так, и я тоже так Et теперь. tu te dis, ah, lui, il me salue pas, moi aussi, je vais pas le saluer. Хотя ничего-то вообще он и даже не думал ни о чем, просто он был в себе. Bien qu'il n'y avait rien de mauvais, il n'a pas eu une intention, il était seulement en lui avec ces situations. Но так как отношения в церкви строятся именно на этом, Et comme la relation dans l'église a été bâtie à ce niveau, ну, так как он со мной не здоровается, et comme lui il ne me salue pas, я с ним тоже не здороваюсь, moi aussi, je ne vais pas le saluer. мне тут делать больше ничего. Quoi, je n'ai plus rien à faire ici. Вы понимаете, о чем речь идет? Vous comprenez de quoi on parle? Если бы вокруг были Христос и Иисус, Si tout autour était au milieu Jésus-Christ, мы притягиваемся к Иисусу Христу. nous sommes attirés vers Jésus-Christ. Он как aimant, как магнит, Il est comme un aimant который притягивает нас. qui nous attire. На самом деле мы иногда думаем, что мы именно друг к другу, да, но это Христос, который нас, знаете, чем ближе ты к Христу, чем тебе будет проще общаться с другими своими братьями и сестрами. Et souvent nous confondons, nous pensons que nous nous attirons. Non, c'est parce que plus que tu es proche de Jésus-Christ, plus ça sera plus proche, facile pour toi d'être attiré ou bien d'avoir des autres, des frères et des sœurs. Поэтому Voilà pourquoi, иногда parfois, люди имеют определенные проблемы. les gens ont certains problèmes. Потому что ты решил ставить отношения на духовном уровне, а не остаешься на плотском уровне. Et tu as décidé de bâtir la relation sur le plan spirituel. Ils sont demeurés sur le plan qui n'est pas spirituel. И приходит, начинается несоответствие просто. Et il n'y a pas la correspondance. И людям кажется, что ты каким-то другим стал. Et les gens pensent que tu as changé. Да нет. Mais non, Просто ты понял, где ты был неправ. tu as juste compris là où tu n'étais pas au bon И endroit. ты решаешь Et tu вернуться décides de revenir к Слову Божьему. à la parole de Dieu. К Слову Божьему. À la parole de К Dieu. Слову Божьему. À la parole de Dieu. Поэтому в этой церкви Voilà pourquoi dans cette église, это то, что я говорю, et c'est ce que je это то, dis, что я призываю все, которые служат, все et служители. c'est ce que j'interpelle tous les serviteurs. Мы должны ставить Слово Божье просто, извините, на троне здесь. Et nous devons mettre la parole de Dieu, excusez-moi, sur le trône ici. Не наши отношения. Pas nos Простите, relations. даже если я с тобой не поздоровался. Excuse-moi, même si je ne t'ai pas salué, Христос не перестал быть Христом в этой церкви из-за этого. Jésus n'a pas arrêté Я d'être просто- Jésus à cause de cela. Даже если ты со мной не поздоровался, а то не только я такой плохой, и ты тоже плохой иногда. C'est pas juste que moi qui suis mauvais, même si toi tu m'as pas salué. Но от этого что?
Mais de sa foi. Hristos on presal быть Христом? Quoi, Jésus-Christ arrête d'être Jésus-Christ? Святые Божьи люди. Et bien-aimé, Вопрос. la question. Приходя сюда, мы приходим к кому? Quand nous venons ici, nous venons chez qui? Вот главное, Voici ce qui est principal. принципиально. Ce qui est principal. Мы приходим к Христу. Nous venons chez Jésus-Christ. Повторяю. Je répète. Я человек. Je suis une Я personne. рад, конечно, мы друг другу ради видеть, поймите правильно ударение. Nous sommes très contents de nous voir les uns les autres. Comprenez très bien l'accent. Извините, мы тут собрались, да? Excusez-moi, nous nous sommes réunis ici. Если сейчас пойти какой-то стадион, тоже люди собрались. Et si on va par exemple dans un stade, les gens aussi sont également réunis. Но должна быть какая-то же разница, почему они собрались, почему мы собрались. Il doit y avoir une différence pourquoi nous nous sommes réunis, parce qu'eux ils se sont réunis au stade. Сейчас, на данном моменте, есть много собраний, где люди собрались. En ce moment-là, il y a beaucoup de cultes là où les gens se réunissent. Есть церкви, которые собрались. Il y a l'église qui se sont réunis. Есть люди, которые собрались в какие-то семинары просто по бизнесу. Et il y a des gens qui se sont réunis parce qu'ils ont un séminaire pour les affaires. Есть тренинги. Et il y a ceux qui sont en train de faire Есть des люди, trainings. которые собрались, потому что тот день там амбоше, как принимают на работу тот день, люди собрались, пришли. Il y a ceux qui sont ensemble parce que dans cet endroit, on est en train d'embaucher. Вы понимаете? Vous comprenez? Вопрос. La question. Ради чего? À cause de quoi vous vous êtes réunis? Христос. Jésus-Christ. Христос. Jésus-Christ. Христос. Jésus-Christ. Христос. Jésus-Christ. Он центр церкви. Il est le centre de l'église. Он центр церкви. Il est le centre de l'église. Центральная фигура церкви – это не пастор церкви. La personnalité centrale de l'église n'est pas le pasteur. Центральная фигура церкви – это Иисус Христос. La personnalité, le centre, c'est Jésus-Christ. Поэтому есть пастор Прист здесь сегодня. Voilà pourquoi il y a le pasteur Priest aujourd'hui. Завтра его здесь нет. Demain peut-être il ne sera pas Церковь là. остается церковью. L'église Потому demeurera что l'église. Христос здесь. Parce que Jésus-Christ est ici. Аминь. Amen. Вот о чем речь идет. Voilà de quoi on Если мы parle. будем смотреть церковь в такой перспективе, Et si nous allons regarder l'église dans cette я perspective, скажу больше. je dirais un peu plus. Мы же общаемся с пасторами. Nous communiquons avec d'autres pasteurs. Некоторые пасторы даже не объявляют, что, допустим, в следующее воскресенье меня не будет на собрании, потому что он знает, что он объявит, что его будет на собрании, половина церкви не придет. Il y a d'autres pasteurs qui ne font même pas l'annonce que le dimanche prochain ne sera pas à l'église parce que s'il sort et fait cette annonce, personne ne viendra à l'église. Non, не персону, половину. Il y a la moitié ne se viendra pas. Может быть, я слишком большие цифры беру, Peut-être je но prends des gros chiffres. определенное количество и немалое людей, Il y a un certain nombre de personnes qui n'est pas petit. они не придут. Ils ne viendront pas. Вопрос. La question, Вы понимаете, почему они не придут? pourquoi ils ne viendront pas? Потому что они... Я не говорю, что они плохие, я не говорю плохие. Je ne dirais pas qu'ils sont mauvais. Я просто говорю о том, что потому что фокус Parce que le focus, не на правильном месте. ce n'est pas au bon endroit. Они так и не поняли, Et ils n'ont pas ainsi compris что это церковь Иисуса Христа. que c'est l'église de Jésus-Christ. Конечно, служитель нужен. Bien sûr qu'on a besoin d'un serviteur. Но если его нет сегодня, Бог же не перестал говорить, потому что сегодня нет пастора, нет того служителя. Et si le serviteur n'est pas là, Dieu n'a pas arrêté de parler parce qu'il n'y a pas le pasteur, il n'y a pas ce serviteur. Бог продолжает говорить. Dieu continue à И я parler. рад, Et je suis что в content нашей церкви, слава Богу, Que dans notre église, знаете, gloire à что я Dieu, есть, что меня нету, есть служители, которые служат очень хорошо и благословляют церковь. et que je sois là, que je ne sois pas là, il y a des serviteurs qui servent très bien, qui bénissent également l'église. Так должно быть. C'est comme ça que ça doit se Я не passer. говорю, что я куда-то уезжаю, нет, не собираюсь никуда уезжать. Je ne dis pas que je suis en train de partir quelque part, non. Je Я suis просто en train de показываю. montrer le focus. Христос, Jésus-Christ. Христос, Jésus-Christ. Христос. Jésus-Christ. Амен. Amen. Но это не моя тема. Моя тема не фокус Христос, это просто так пришло на сердце, но я C'était pas пошел, mon не thème. стал. Вот. Mon thème, c'était pas le focus sur Jésus-Christ, mais c'est venu à cœur. Voilà pourquoi j'ai voulu partager. Амен. Amen. Поэтому, если ты иногда замечал это в себе, Voilà pourquoi si tu remarques cela en toi, нужно просто победить. tu as juste besoin d'avoir la victoire là-dessus. Ты просто берешь верх над этим. Tu prends le dessus sur ça. Знаете, некоторые вещи, Vous savez, certaines choses, как один я где-то читал, что с некоторыми j'ai vu вещами не quelque part. нужно молиться, просто надо взять и перестать делать. il y a d'autres choses tu n'as pas besoin de prier seulement, il faut le prendre et arrêter de le faire.
Amen. Yani Amen. kama shofsi vyeshi, некоторые вещи не нужно молиться, не просто взять и перестать, и все. Il y a d'autres choses qu'il faut arrêter de faire et ne pas prier pour ça. Amen. Amen. Слава Богу, Gloire à дорогие. Dieu. Bien-aimés. Еще раз рад всех вас видеть. Encore une fois de plus, je suis très content de vous voir vous tous. И я хочу продолжить тему, которую мы начали прошлое воскресенье. Et j'aimerais continuer le thème que nous avons commencé le dimanche passé. Мы говорили о молитве. Nous avons parlé de la prière. И давайте мы с вами откроем Nous allons ouvrir avec vous Евангелие от Матфея, l'évangile de Matthieu, 21 главу. le chapitre 21. Матфея 21 главу, и мы будем читать с 12 стиха. Matthieu, le chapitre 21, on va lire à partir du verset 12. Тут это история, которая всем нам известна. C'est une histoire que nous connaissons nous tous. И сейчас я буду немножко учить, Maintenant, je vais enseigner. не проповедовать. Je ne vais pas prêcher. С 12 стиха читаю. À partir du verset 12, je lis. «И вошел Иисус в храм Божий, и выгнал всех продающих и покупающих в храме, и опрокинул столи миновщиков и скамьи продающих голубей». Jésus entra dans le temple de Dieu. Il chassa tous ceux qui vendaient et qui achetaient dans le temple. Il renversa les tables des changeurs et les sièges des vendeurs de pigeons. 13 стих. Le verset 13. «И говорил им, написано, дом мой домом молитвы наречется, а вы сделали его вертепом разбойников». Ma maison sera appelée une maison de prière, mais vous en faites une caverne de voleurs. И приступили к нему в храме слепые и хромые, и он исцелил их. Des aveugles et des boiteux s'approchèrent de lui dans le temple, et il les guérit. Amen. Amen. Итак, Et voilà, довольно известная история. c'est une histoire de la Bible que nous connaissons. И когда я говорю, что я буду учить, Quand je dis que je vais enseigner, потому что я не пойду в стиле проповедей, je ne vais pas aller dans le style des prédications, но я буду открывать некоторые вещи по-другому. je vais ouvrir, révéler d'autres choses d'une autre manière. В прошлый раз я говорил о том, что Иисус показал нам пример, как нужно молиться. La fois passée, j'ai pris l'exemple en disant que Jésus nous a montré comment prier. Я не говорю о молитве «Отче наш», я говорю пример, как в собственной жизни, на личной жизни, то есть что нужно молиться, имеется в виду. Je ne parle pas de la prière de notre Père, mais je parle de sa manière de prier personnellement. И мы брали пример Et nous avons pris l'exemple Даниила. de Daniel. И мы посмотрели с вами, как в его жизни, Et nous avons regardé comment dans sa vie, что происходило, qu'est-ce qui s'était passé, и какие решения были им приняты для того, чтобы не терять то, что он имел. et c'est quelles décisions ils avaient prises pour qu'ils ne puissent pas perdre ce qu'ils avaient. Иногда для того, чтобы не терять то, что мы имеем, Parfois, pour ne pas perdre ce que nous avions, не нужно молиться, on n'a pas besoin de prier, нужно просто стоять на определенных решениях. il faut juste demeurer sur certaines décisions. Иногда мы, как верующие, мы все превращаем в духовное. Et souvent, nous, comme les chrétiens, on transforme tout en spirituel. Конечно, мы понимаем, что в конце концов все духовное. On comprend qu'en fin de compte, tout est spirituel. Но некоторые вещи в Mais жизни il y a certaines choses dans la vie, просто нужно взять и сделать. on a juste besoin de prendre et de faire. Или же взять и не сделать. Ou bien prendre et ne pas faire. Аминь. Amen. То есть, может быть, это большое откровение, Peut-être c'est une grande révélation, но я потом, по крайней мере, тебе сберег от трехдневного поста. mais au moins, je t'épargne de 3 jours de jeûne. Пастор, а сколько дней о чем ты говоришь? Pasteur, tu parles de quoi? Combien de jours on a besoin de jeûner? Quoi? 3 jours? Пастор, Pasteur. такие вещи это там в России, там в Украине, Беларуси, в Казахстан, там, тут в Канаде, тут Бог по-другому с нами работает.
Pasteur, ce genre de choses, c'est en Ukraine, en Russie, au Kazakhstan, en Biélorussie. Ici au Canada, Dieu travaille avec nous d'une autre manière. Bog on pata по-другому. Dieu agit d'une autre manière. Бог учит тебя, что мы в Канаде, понимаешь? Dieu prend en considération que nous sommes au Canada, tu comprends? Поверьте одно. Croyez-moi une seule chose. То, что я говорил в начале. Ce que j'avais dit au début. Если Слово Божье будет именно во главе, Si la parole de Dieu sera en premier, независимо. peu importe, Ты в Таджикистане, que tu sois au Tadjikistan, ты в тундре, que tu sois dans la plaine, в Мадагаскаре, que tu sois à Madagascar, где угодно. peu importe là où tu te trouves, Эти принципы будут те же. ces principes seront les mêmes. Бог не подстраивается под страной. Dieu ne va pas changer selon chaque pays. Аминь. Amen. Он остается тем же Богом. Il demeure le même Dieu. Итак, Et voilà. поэтому некоторые вещи нужно просто принимать решение, Voilà pourquoi il y a certaines choses qu'il faut juste prendre la décision делать de или faire не делать. ou de ne pas faire. И все. Et c'est tout. И если даже сегодня Et si même aujourd'hui, есть какие-то вещи, которые ты сильно сражаться, искал, как молиться, как все. Просто вот прими решение, вот просто все. s'il y a des choses que tu t'es battu avec, comment faire, comment ne pas faire, juste prendre la décision. Все. Все. С этого C'est tout. дня C'est à partir de maintenant, я выхожу из этого зала. je sors de cette salle, Я не беру 3 дня еще дополнительные. je ne prendrai pas 3 jours Я не additionnels. беру, как чтобы это было постепенно, Je это ne prendrai pas процесс. que ça soit petit à Просто, petit un Господь, processus. я услышал Твое Слово, Juste dire, Seigneur, j'ai entendu я ta принимаю parole, решение, je prends la décision. теперь я буду делать. Maintenant, je veux agir. Или же, Господь, я Твое Слово услышал, Ou bien, Seigneur, j'ai entendu ta я parole. принимаю решение, Je prends la теперь décision. так поступать не буду. Maintenant, je ne peux plus agir comme Благодарю avant. Тебя, Господь Иисус. Je te remercie, Seigneur Jésus. Аминь. Amen. Вот молитва. Voici la prière. Да не, пастор, нужно было там на языках там 5 минут. Non, pasteur, il fallait prier en langue au moins 5 minutes И поорать на дьявола. et crier sur le diable. Пнуть его каким-то образом. Il faut le frapper, le pousser au fond. И потом Et par la suite, ты увидишь результат. et tu verras le résultat. Не всегда. C'est pas toujours comme ça. Аминь. Amen. Окей. Может быть, для кого-то ответ сейчас прямо. Peut-être pour quelqu'un, aujourd'hui, c'est une réponse que... Итак, мы прочитали Et voilà, nous avons lu. Матфея 21 главу 12 по 14. Nous avons lu Matthieu 21, de 12 à 14. Это история, когда Иисус пришел в храм, C'est l'histoire quand Jésus-Christ est venu dans le temple. он увидел, что там было много движений, много действий. Il a vu, il y avait beaucoup d'activités dans le temple. Действия были связаны с торговлей. Les activités étaient commerciales. Действия были связаны с... То есть там были, у нас имеются животные, Les activités étaient commerciales, il y avait les animaux, и есть люди, il y avait les gens и есть деньги. et il y avait l'argent. Поверьте, все эти три составляющие, Vous voyez, ces 3 composants они вхожи в церковь, rentrent dans l'église également. они вхожи в храм. Ils sont également dans le temple. То есть Бог не против ни этих животных, Dieu n'est pas contre ces animaux потому что они приносились туда для жертвоприношения. parce que les animaux étaient apportés pour donner en offrande. Бог не против людей, Dieu n'est pas contre les humains потому что это храм, это место богослужения. То есть место, где люди оказывают служение Богу. parce que c'est le temple, c'est l'endroit où les gens viennent pour apporter le ministère, le culte à Dieu. Бог не против денег, Dieu n'est pas contre l'argent потому что в храм собирали пожертвования. parce que dans le temple, on rassemblait les offrandes. Но хотя Bien que Иисус, Jésus-Christ, увидев эту ситуацию, quand il a vu ces situations, разогнал, il a tous chassé. повыкидывал какие-то вещи. Il a jeté certaines choses. Почему так, Иисус? Pourquoi comme ça, Jésus, tu as... Хотя эти вещи, ты же сам говоришь, чтобы приносили, не ты, ну, Бог сам говорит, чтобы приносили животные в жертвоприношение в храм. Теперь тут животные, ты против, чтобы их приносили сюда. Jésus, pourquoi c'est comme ça? C'est Dieu lui-même qui a dit d'apporter les animaux pour donner en offrande. Maintenant, pourquoi tu les chasses? Тут вопрос нормальный. La question, elle est bonne. Смотрите, Regardez. прежде всего, что я себе написал?
Avant tout, qu'est-ce que j'ai écrit? Isus prišao na mjesto, Jésus est venu dans cet endroit, hram, dans le temple. on pređe sivo konstatiruje fakt. Avant tout, il a constaté les faits. Amen. Amen. On prišao, Il est venu, on ocenil abstanovku, il a valorisé le moment, le milieu, i on uvidil et il a vu što i životni, i деньги, i ljudi все правильно они на месте, только неправильно взаимодействуют. То есть, они должны быть здесь, но только то, как ведется, неправильно, так скажем. il a remarqué que ces trois choses que j'ai dit, les animaux, l'argent et les humains, ils étaient là, mais ils n'étaient pas dans la bonne activité qui devait être faite au temple. Потому что он знал, Parce qu'il savait какое предназначение для храма. quel était l'objectif ou bien quel était l'usage qu'on devait faire au Храм temple. – Le это temple, место для богослужения. c'est l'endroit là où on rend un culte à Dieu. Поэтому Иисус здесь, Voilà pourquoi Jésus, он ici, знает, il что savait дом отца моего – это дом молитвы. que la maison de mon Père, c'est la maison de prière. Это то же самое, если вы помните в Деянии апостолов 3 главе, C'est comme si vous vous rappelez dans l'Acte des Apôtres, chapitre 3, с 1 стиха, à partir du premier verset, Петр Pierre, и Иоанн, они шли в храм. que Jean et Pierre, ils partaient au temple. В час 9 для чего? À la 9e heure, pourquoi? Для молитвы. Pour la prière. Поэтому для евреев, Pour les Juifs, для Израиля, pour Israël, храм Le temple был прежде всего était avant tout местом молитвы. le lieu de la prière. И Иисус, оказавшийся Jésus-Christ, там, quand il est arrivé là-bas, он заметил, il a remarqué что что храм сейчас не используется некоторыми людьми не по назначению. que le temple n'était pas utilisé par certaines personnes à ce qui devait être fait là-bas. То есть вместо того, чтобы ударение было именно на жертвоприношение, À la place où l'accent devait être mis sur l'offrande, ударение было здесь на торговлю. ici l'accent était mis sur le commerce, le commercial. Люди превратили Дом Божий, Les gens ont transformé la maison de Dieu как я, в местом торговли. à l'endroit commercial. Как мне нравится, я помню, еще когда я только приехал в СССР, всегда был такой магазин, назывался Дом торговли. Je me rappelle que j'aime quand j'étais arrivé nouvellement en URSS, il y avait un magasin qui s'appelait la maison commerciale. Я не знаю, кто помнит, молодые, я еще того века. Поэтому я помню Дом торговли. Я учился как раз в Черкасах. J'étudiais dans la ville qu'on appelait Tcherkassé. И здесь Иисус пришел. Ici, Jésus est venu. Иисус не хотел пойти в Дом торговли, чтобы что-то купить. Jésus ne voulait pas aller dans la maison commerciale pour acheter quelque chose. Он хотел прийти в Дом Божий. Il voulait venir dans la maison de Dieu. Но он пришел, увидел, что вывеску поменяли. Il est venu, il a vu qu'ils ont changé la prédestination. Стало вместо Дом Божий, стало Домом торговли. À la place de la maison de Dieu, c'est devenu la maison commerciale. То есть он констатирует факт. Et il a constaté les faits. Об этом сказал Иоанн. C'est Jean qui le dit. Иоанна 2:16. Jean 2,16. И сказал продающим, то есть Иисус говорит продающим голубей: возьмите это отсюда, и дома отца моего не делайте домом торговли. Et il dit aux vendeurs de pigeons, ôtez cela d'ici. Ne faites pas de la maison de mon père une maison de trafic. Amen. Amen. Иисус замечает эту ситуацию. Jésus remarque cette situation. Второй момент. Un deuxième moment, Иисус реагирует на то, что он увидел. Jésus réagit à ce qu'il a vu. Он мог не реагировать, Il pouvait ne pas réagir, он мог реагировать. et il pouvait également réagir. Я убежден, Je suis convaincu что в храме que dans le temple, были священники, которые видели это. il y avait les sacrificateurs qui voyaient cela. Есть священники, которые были заинтересованы в этой торговле, потому что они получали какую-то прибыль свою, возможно. Il y a des sacrificateurs qui étaient intéressés par ce commerce parce qu'ils recevaient certainement un bénéfice. Но Mais
Isus Jésus-Christ, nipastupili takim obrazom. il n'a pas agi de la sorte. Kilomita vostoka zametit, À part de remarquer, on atreagiraval. il a réagi. То есть реагировать Réagir, это механизм, когда человек действиями своими демонстрирует свое подлинное или свои подлинные переживания. et réagir, c'est quand une personne, face à une situation, réagit. То есть, когда он своими поступками, действиями, он фактически вытаскивает свое внутреннее состояние наружу. Et quand, au travers de ses actions, il fait ressortir son état intérieur, ses sentiments. Написано, и вошел Иисус в храм. Это 12 стих, Матфея 21. Il est écrit dans Matthieu 21, le chapitre 21, le verset 12. И вошел Иисус в храм Божий и выгнал всех продающих и покупающих в храме. И опрокинул столи миновщиков и скамьи продающих голубей. Jésus entra dans le temple de Dieu. Il chassa tous ceux qui vendaient et qui achetaient dans le temple. Il renversa les tables des changeurs et les sièges des vendeurs de pigeons. Это Матфей пишет. C'est Matthieu qui écrit. Потому что Матфей, на самом деле, когда мы читаем Библию, надо понимать книги Библии. Et vous savez, quand nous lisons la Bible, il faut bien comprendre les livres de la Bible. Евангелие от Матфея L'évangile de Matthieu было фактически во время его написания обращено к еврейскому народу больше всего. quand il a été écrit, a été plutôt redirigé vers le peuple juif. Поэтому мы там видим много вещей из традиции. Он объясняет, то есть какие-то много вещей из традиции. Voilà pourquoi nous voyons là-bas beaucoup de choses qui sont reliées à la tradition. Il explique. Но мне понравился Иоанн здесь. Mais j'aime la manière dont Jean a décrit la situation. Иоанн не стал ничего скрывать Jean n'a pas cherché à cacher quoi que или ce soit, переукрасить. ou bien embellir. 2:15 Иоанна, Евангелие от Иоанна. 2.15, l'évangile de Jean. Если Матфей говорит, что Иисус вошел в храм, там опрокинул, потом выгнал, Et si Matthieu dit que Jésus est rentré, il a chassé, il a renversé, то Иоанн mais Jean говорит четко. dit de façon claire. Иисус сделал бич из веревок. Jésus a fait un fouet des cordes. Выгнал из храма всех. Также и овец, и волов. И деньги у миновщиков рассыпал. И стали их опрокинул. То есть Иоанн более показывает action. Ici, Jean montre plus l'action. Il dit que Jésus les chassa tous du temple, ainsi que les brebis et les bœufs. Il dispersait la monnaie des changeurs et renversait les tables. Он взял, написано, что он не у кого-то взял, он сделал бич. То есть, у него было время сделать бич. Ты же Сын Божий, ты же любовь. Как так? Il est écrit ici, il a fait un fouet. C'est-à-dire qu'il a pris le temps, il a fait. Il n'a pas pris chez quelqu'un. Mais tu es le Fils de Dieu. Comment tu peux agir de la sorte? Как ты можешь, Сын Божий, люди находятся в храме люди, в храме. Как ты берешь бич и начинаешь просто всех разгонять? Comment toi, l'enfant de Dieu, tu peux agir de la sorte? Les gens qui se trouvent dans le temple, tu prends un fouet et tu commences à les fouetter. Но это то, что на самом деле и есть. Et c'est ce qui s'est passé. Иисус разогнал Jésus les a chassés бичом. avec le fouet. Когда пишут слово бич, Quand on parle de fouetter, когда мы говорили об Иисусе Христе, да, что когда его бичевали, да, quand nous parlons de Jésus-Christ, quand on le fouettait, мы как христиане, мы любим это все правильно описывать. nous comme chrétiens, on aime très bien décrire cette Что partie. это были такие специальные веревки, в конце были такие железные такие кружки. И когда били его, прямо куски, отрывались куски. Это тот же бич, что Иисус тоже такой бич сделал. Et c'est quand nous expliquons, décrivons la situation avec Jésus, nous disons que ce sont des fouets. À la fin, il y a des lames. Quand on frappait, on fouettait Jésus, il y a les morceaux de viande, de sa chair qui se déchiraient. Mais ici, Jésus a utilisé le même fouet. То же самое слово, что когда используешь бич по поводу Христа, и здесь то есть оно не отличается, что у Иисуса было как-то по-другому слово. То же самое слово. Ici, le mot
fouet, c'est le même mot fouet qui a été utilisé quand ça a été sur Jésus, parce que Jésus n'a pas utilisé un autre fouet. yani gaburushto isutam rani ludei pamiti pravya pesa kachupa kazat Je ne dis pas que Jésus a blessé les gens, comprenez-moi très bien, je veux juste montrer što yevo действие que son action, etabula действие человека которому знаешь как извините ну достало c'est l'action de quelqu'un qui en avait marre. ты понимаешь вот ну достало Il en avait marre. поэтому Иисус прежде всего что сделал Voilà pourquoi Jésus, avant tout, qu'est-ce qu'il a fait? он констатировал факт Il a constaté les faits. ага Il a dit, ah, это дом отца моего c'est la maison de mon père. должен быть домом молитвы Ça doit être la maison de prière. теперь это дом торговли Maintenant, c'est la maison de trafic. окей Ok. второе Deuxièmement, он реагирует на то что он увидел il réagit à ce qu'il a vu. как я сказал Comme je l'ai dit, реакция la это réaction. фактически мы выносим наружу наше состояние или нашу позицию. Nous faisons sortir à l'extérieur notre état ou bien notre position. Я вспоминаю, когда мы учились в Луганске уже, Je me rappelle quand nous étudions déjà à Lugansk и Шалиман вместе, avec le frère Charlemagne ensemble. и у нас было как землячество, Nous avons eu une association des étudiants. и кроме того у нас были из Конго нас было много, поэтому среди студентов из Конго у нас был такой как такая рестурн, как называется рестурн, ну как бы общая касса, мы сделали общую кассу. Comme on avait beaucoup d'étudiants du Congo, entre nous, on avait comme une tontine qui nous permettait de gagner de l'argent. То есть каждый месяц мы там какие-то деньги приносили, эти деньги помогали нам, какие-то, то есть мы организовались таким образом. Et nous nous sommes organisés que chaque mois, nous avons eu une caisse et nous apportons de l'argent là-bas qui pouvait nous aider à résoudre certains problèmes. Через какое-то время Après un certain temps, тот, кто занимается бухгалтерией, говорит, что нет денег. celui qui s'occupait de la comptabilité dit qu'il n'y a pas d'argent. Мы использовали там, использовали там, использовали там, использовали там. Nous avons utilisé là-bas, nous avons utilisé là-bas et nous avons utilisé là-bas. Но кто у нас там был президент, говорит, давайте сделаем вне очередное собрание, встречи, ну, чтобы как-то решить, потому что мы должны продолжать как организация существовать. Et celui qui était le président a dit, écoutez, on va faire une réunion parce qu'on va voir qu'est-ce qu'il faut faire parce que nous devons continuer à fonctionner comme une Мы собрались organisation. там. On s'est rencontrés là-bas. Студенты там, знаешь, решаем там, Nous sommes говорим, étudiants. все. Ensemble, on s'est réunis là-bas pour parler de ça. Нам нужно это? Они говорят, да, нужно. Et on nous pose la question, est-ce qu'on a besoin de l'association? Oui, on a besoin. Окей. Ok. Такая ситуация. Voici la situation. Что мы будем делать? Qu'est-ce que nous allons faire? Я до сих пор Je помню, me rappelle тоже помню, jusqu'à présent. у нас был один там, он был старше нас, то есть он там был старший курс, он пришел раньше, чем мы там, то есть он на третьем курсе, а мы только на первом курсе получается. Et je me rappelle qu'on avait un qui était là-bas déjà plus grand que nous parce qu'il était au 3e et nous on était à la première année. Его имя Патрик. On l'appelait Patrick. Он говорит, у меня есть решение. Сам смеется. У меня есть решение. Il dit, j'ai la solution. Ну, хорошо. Il dit, ok, c'est bon. Какое решение? Il dit, quelle est ta solution? Давайте все просто, эту организацию, знаете, парламент, да, парламент, или как его, расходимся, вернее. Nous allons détruire l'association. Chacun va aller dans son bar. Они там чуть-чуть деньги оставались, Il y avait un peu d'argent qui était resté. Мы все, эту ассоциацию, мы ее просто, все, она не нужна. Nous allons arrêter l'association, on n'a plus besoin de ça. И дальше. Et par la suite, Ну, деньги разделимся все вместе. il dit, l'argent, Кто же осталось? le reste d'argent, on va se diviser parmi nous. А он ни разу даже не давал взнос. Et lui n'a jamais cotisé. Вот в этом все il a прелесть. Voici, en tout cela, il n'a jamais cotisé. То есть его, ну как, когда была ситуация, Quand il y avait la situation, его, то, что было внутри него, ce qui était à l'intérieur de lui вышло. est sorti. Мы все заметили ситуацию. Nous tous, nous avons remarqué la situation. Каждый предлагал какое-то решение, выход из пути, как сделать, как лучше, может быть, уменьшить эти взносы, может быть, знаете, но мы думали, как спасти. Chacun faisait une proposition comment sauver l'association.
Но у него тоже было решение. Mais lui aussi, il avait sa solution. На lui. ту же самую ситуацию. Sur la même situation. Его решение было более радикальным. Mais sa solution était beaucoup plus Распустить radicale. всех Et nous allons tout arrêter. и деньги разделить. Et on prend le reste d'argent, on divise également. Почему я говорю так? Pourquoi je dis comme ça? Иисус встал перед ситуацией. Jésus s'est mis devant la situation. Храм перестал быть храмом. Le temple a arrêté de continuer à fonctionner comme le temple. Он мог Il pouvait, он мог, как некоторые, он мог это, с этим соглашаться, как бы, знаете, ну, нормально. il pouvait accepter, dire ok, fermer les yeux, c'est normal. Как некоторые священники, которые Comme были там. d'autres sacrificateurs qui étaient là-bas. Некоторые священники, они участвовали в этом как раз. Et d'autres sacrificateurs participaient à ce trafic. Потому что история говорит нам, Parce que les historiens nous disent что невозможно было организовать такую деятельность без покровительства некоторых священников. et on ne pouvait pas organiser ce genre de trafic, ce genre de commerce sans avoir la protection ou bien avoir l'autorisation de certains sacrificateurs. То есть некоторые, как приносили животные, чтобы убить их, они их пропускали через другую дверь и потом перепродавали другому человеку на то же самое. Вы понимаете, о чем речь идет, как бы вот так. То есть, Et les gens apportaient par exemple un animal pour apporter en sacrifice, ils le faisaient passer par l'autre porte et on vendait à une autre personne. потому что самопродажа животных не было запрещено. Parce que l'action même, la vente de l'animal n'était pas interdite. Потому что люди приходили из разных мест, очень далеко. Некоторые люди даже не могли взять животные из там сколько-то километров, потому что весь мужской пол должен быть явиться там, где храм. То есть они ехали откуда-откуда. То есть некоторые просто брали деньги и покупали там. Et parce qu'il y a beaucoup de personnes qui venaient là-bas, surtout, c'était les hommes qui devaient être là-bas. Donc ils venaient de loin, ils venaient seulement avec l'argent et sur place, ils pouvaient acheter le bétail. Торговля образовалась. Et il y a eu Поэтому un trafic. Иисус отреагировал в соответствии с тем, что у него было внутри. Voilà pourquoi Jésus a réagi conformément à ce qui était à l'intérieur de lui. Причина, почему Иисус так среагировал, La raison qui a fait que Jésus a réagi de la sorte, если я говорил, что увидели, то есть что реакция – это механизм, когда человек действиями своими демонстрирует свое подлинное переживание, то под причинами мы как раз имеем дело с этим подлинными переживаниями. То есть причина является подлинной. Вот. Что переживал Христос, что толкнуло его так поступить на ситуацию, которую он заметил. ici, quand nous disons la raison, c'est ce qui a été l'état intérieur de Jésus qui l'a amené à réagir de la sorte. Все очень просто. Tout est simple. Ответ находится в Иоанн 2:17. La réponse est dans Jean 2, 17. При всем ученики его вспомнили, что написано. Ревность по доме твоем снедает меня. Ses disciples se souvinrent qu'il est écrit, le zèle de ta maison me dévore. Вот причина, La raison почему Иисус так поступил, pourquoi Jésus a agi de la sorte, это была ревность по доме Божьему. c'était le zèle pour la maison de Dieu. Но ученики говорили, что написано. Mais les disciples ont dit, c'est écrit. А где об этом написано? Où est-ce que cela est écrit? Посмотрим с вами. On va regarder avec vous. Псалом 68. Le psaume 66. 69 что? 69. Псалом 68. 7 по 10. Тут написано такие слова. Псалом 68, 7 по 10. Окей. Читаю. «Да не постыдятся во мне все, надеющиеся на Тебя, Господи, Божья сила. Да не посрамятся во мне ищущие Тебя, Боже Израилев». 8 стих. «Ибо ради Тебя несу я поношение, и бесчестием покрывают лицо мое». 9 стих. «Чужим стал я для братьев моих, и
посторонним для сынов матерей матери моей. Ибо ревность по доме твоем снедает меня. Аминь. Car c'est toi que je porte l'opprobre, que la honte couvre mon visage. Je suis devenu un étranger pour mes frères, un inconnu pour les fils de ma mère. Car le zèle de ta maison me dévore, et les outrages de ceux qui t'insultent tombent sur moi. Amen. Amen. Смотрите, Regardez. не Иисус сказал, что ревность по дому твоем снедает меня. Это не слова Иисуса Христа. C'est pas Jésus qui a dit que le zèle de ta maison me dévore. C'est pas les paroles de Jésus-Christ. Это слова ученики, когда они увидели действие Иисуса Христа. Ce sont les paroles des disciples quand ils ont vu comment Jésus a réagi. Они, ученики, знали Писание. Les disciples connaissaient la parole de Dieu. Поэтому они сразу Voilà pourquoi directement, они соотнесли это слово, которое в псалмах, они увидели действие христиан и сказали, вот что сейчас происходит. par l'action que Jésus avait accomplie dans le temple, ils ont compris par rapport aux Écritures qu'ils connaissaient Dieu, voilà pourquoi il agit de la sorte. Значит, Ça veut dire que ревность le zèle по Дому Божьему, par rapport à la maison de Dieu оно просто его не оставляет в покое. ne le laisse pas tranquille. Другими словами, он не может успокоиться, видя то, что творится в том месте, где должен быть дом молитвы. Il ne pouvait pas se calmer en regardant ce qui se passait dans l'endroit là où il devait être appelé l'endroit de prière. Le verset 9. Чужим стал я для братьев моих. 9 стих. Le verset 9. Чужим стал я для братьев моих. Je suis devenu un étranger pour mes frères. И посторонним для сынов матери моей. Un inconnu pour les fils de ma mère. Другими словами, En d'autres mots, то, как он ревновал о Доме Божьем, comment il avait le zèle pour la maison de Dieu, он стал как пастор, как чужим для братьев, то есть не братья родных, он говорит об Израиле. il est devenu un étranger pour ses frères. Bon, quand on parle de ses frères, c'est pas ses frères, on parle de l'Israël. То есть, как ты себя так относишься? Ну, все это видят давно, происходит там, ну, что ты что, революционер, что ли? Comment tu agis comme ça? Tout le monde le voit, tout le monde ferme les yeux. Toi, quoi? Tu es un révolutionnaire ou quoi? Давно так и было, всегда продавали, всегда так и делали. Теперь ты кто? То есть, он нашел недопонимание с его же братьями по этому вопросу. Il dit, ça a toujours été comme ça. Pourquoi tu as agi? Il y a eu une incompréhension entre Jésus et ses frères. Они просто стали его считать за чужим. Ils ont commencé à le prendre pour un étranger. Потому что то, как он относился к Дому Божьему, Parce que la manière dont il avait la compréhension de la maison de Dieu отличался от того, как они относились к Дому Божьему. dépendait comment eux, ils avaient cette И appréhension. они его не поддерживали в этом. Et ils ne l'ont pas soutenu Они dans cela. окреслились от него. Et ils l'ont délaissé. Ты не как мы. Tu n'es pas comme nous. Нет, так нет. Non, c'est pas comme Всегда ça. так было здесь. C'est toujours comme ça que ça a Жили été. спокойно. Nous avons vécu calmement. Почему теперь так? Pourquoi c'est maintenant comme ça? Дорогие, Bien-aimés, мы с вами vous et moi, можем заметить какие-то вещи. nous pouvons remarquer des choses. Мы всегда имеем Nous avons toujours решение действовать или не действовать. la possibilité ou de prendre une décision d'agir ou de ne pas agir. Теперь, действуя, Maintenant, quand on agit, мы можем действовать или так, nous или pouvons так. agir ou bien comme ça, Или ou в bien comme ça. созидании, Ou bien en fortifiant, или в разрушении. ou bien en détruisant. Важно, Et il est important какие твои мотивы, внутренние, которые у тебя есть. quels sont tes motifs intérieurs. Если в церкви Si à l'église, я вижу, или ты видишь, что не хватает молитвы, чего-то. tu vois qu'il y a quelque chose qui n'a pas assez, il n'y a pas assez de prière, Чего-то не il y a хватает. quelque chose qui manque. По этому принципу ты тоже замечаешь что-то. Par ce principe, je peux dire que toi aussi tu remarques quelque chose. Это хорошо. C'est une bonne chose. Это уже хорошо. C'est une bonne Второй chose. момент. Deuxième moment, Ты заметил, если у тебя желание действовать или as- не действовать. tu as remarqué, est-ce que tu as le désir d'agir ou de ne pas agir? Хорошо, но если ты решишь действовать, твое действие, оно чем пропитано? Созиданием, или же, чтобы церковь строилась, или же, чтобы церковь разрушилась. Et quand tu agis, tes motifs pour agir de la sorte, est-ce que c'est pour que l'église soit édifiée,
qu'ils soient toujours ensemble pour qu'elles puissent comprendre quelque chose ou pour détruire. Допустим, сейчас, если мы Peut-être видим, что maintenant, в si nous voyons церкви quelque chose. не хватает молитвы, Si nous remarquons qu'à l'église, il n'y a pas assez de prière. молитвы не хватает. La prière n'est pas assez. Но мы знаем с вами, Nous savons avec что vous пустое место не бывает в пространстве. que dans l'espace, il n'y a pas d'endroit qui peut être vide. Если церковь должна быть местом молитвы прежде всего, Si l'église doit être la maison de prière avant tout, ну, молитвы там нет, et que là-bas, il n'y a pas la prière, значит, что-то другое заполнит это место. ça veut dire qu'il y a d'autres choses qui vont remplir, qui vont occuper cette А что place. заполнит? Qu'est-ce qui va remplir cette place? Душевность. C'est ce qui est du niveau de l'âme. Потому что мы будем писать душевно. Nous serons juste des gens qui ils sont au niveau de l'âme. Но мы можем принять решение. Mais nous pouvons prendre la décision. Как быть? Comment faire? Но для того, чтобы принять решение, Mais pour prendre la décision, нужно люди, которые имеют ревность по этой церкви. et on a besoin de gens qui ont le zèle pour cette église. Когда ты понимаешь, Quand tu comprends, словно у тебя дом начал течь, и у тебя решение, да, пусть течет, да, я еще больше крыш, еще, как сказать, ну, еще уберу, как там, как крыши, как эти, шифер там, да, ну, там шифер есть, там когда шифер течет, думает, да, течет, ну что течет, давай еще больше уберу шифер. et c'est comme si chez toi à la maison, l'eau commence à rentrer chez toi, ça sointe le toit. Tu dis, ok, je vais encore enlever le toit pour qu'il y ait plus d'eau. Никто так не делает. Personne ne agit de la sorte. Наш брат Владимир вспомнил, вот, когда-то у него, там, я помню, что там подвал, там, что там закадило там, или там, я помню, или вода начала течь, он там целую такую устроил там ремонт. Et je me rappelle notre frère Vadim, je suis allé à la maison, quand au sous-sol, il y avait l'eau là-bas, mais il a fait toutes les réparations. Ну, я согласен, Вадим, надо было оставить, пусть вода течет, ну что тут такое? Il fallait laisser l'eau rentrer. Qu'est-ce que c'est de mauvais là? Нет, Но. потому что твое ты любишь, Parce que ce qui t'appartient, tu aimes. ты хочешь беречь, Tu veux le protéger, le garder. ты хочешь, как сделать, чтобы сохранилось. Tu peux, comment faire pour le protéger, pour le garder? Он там рассказывает, я там позвал такого технисиана, тому позвонил, узнал у того. То есть он ищет все, где кто может предложить лучший вариант, чтобы было лучше и хорошо. Il a dit qu'il a contacté beaucoup de personnes pour avoir des informations. Tu essaies de chercher qui va donner la bonne solution pour résoudre le problème. Точно так же, как и De la церковь. même façon comme à l'église. Все объясняется, какое отношение твое к этой церкви. Tout est expliqué par rapport à ta relation à cette église. Все объясняется твое отношение к твоему дому. Tout est expliqué par rapport à ta relation à ta maison. Никто из нас Personne d'entre nous. думает, что не будет соглашаться, сидит, и дом разрушается, ну ничего страшного. Это боль всегда. On peut s'attendre à ce qu'il s'assoit, que la maison se détruit. Non, ça fait toujours mal. И мы пытаемся всяческими там ремонтом или какой-то шифер еще под низ там подкладывать, чтобы, если нет денег, чтобы ремонтировать, но чтобы кот не текло. Et nous essayons par tous les moyens de faire les réparations pour que l'eau ne puisse pas Но никто rentrer не dans la берет, maison. что еще больше сделаем отверстие, чтобы благословение небесное в виде дождя больше заходило. Personne ne prend le bâton pour faire encore le trou pour qu'il puisse avoir beaucoup d'eau pour voir la bénédiction du ciel. Нет, Non. ревность La по дому. jalousie, le zèle de la maison de l'Éternel. Ревность по твоему дому. La jalousie, le zèle par rapport à ta Ревность maison. по твоей семье. La jalousie, le zèle par rapport à Ревность ta по твоим famille. детям. La jalousie pour tes enfants. Это помогает нам. Et c'est ce qui nous aide. Почему ты видишь иногда мама? Pourquoi toi, maman, Ребенок куда-то пошел, L'enfant или parti куда-то quelque пошла. part. Il est Мама parti. сидит дома, целый час молится, Господь, сохрани моего ребенка. Почему? maman est assise à la maison pendant 1 heure en train de prier, Seigneur, garde mon enfant. Мама protège просто mon там enfant. ходатайствует за этого ребенка. Et il est en train de prier pour l'enfant. Это любовь к этому ребенку. C'est l'amour. Именно envers заставить ее cet не enfant. спать в это время. Pour ne pas dormir à Или уже поздно. bien Мама уже смотрит так. сейчас, ой, Мама где? regarde. Мама Или- начинает уже беспокоиться. Elle est en train déjà de se poser. Мама, des questions. успокойся, ну же ребенок нормально все. Нет. Maman, calme-toi, l'enfant ça va bien. Dis non. Я спокоен, когда я вижу она здесь. Moi Или он je serai здесь. calme quand je verrai que mon enfant est ici. Любовь. C'est l'amour. Любовь к C'est своему l'amour ребенку. par rapport à Любовь. ton enfant, vers son enfant. Поэтому, драгоценные, Voilà pourquoi, bien aimé, мы говорим о молитве, я не закончил. nous parlons de prière. J'ai pas Мы arrêté. продолжим. Я просто continuons. поразил важное. J'ai juste mis ce qui est le plus important. И в следующее воскресенье мы продолжим эту тему. Et le prochain dimanche, nous allons continuer. Ревность
La jalousie ou bien le zèle. Revnost. La jalousie ou bien le zèle. В какую сторону твоя ревность по Dans отношению к quelle твоей церкви? direction est ton zèle ou bien ta jalousie pour les choses de Dieu, de ton église? В какую сторону твоя ревность по отношению к твоему дому, к твоей семье? Dans quelle direction est ton zèle par rapport à ta maison, par rapport à ta famille? Повторяю. Je répète, Иисус увидел, Jésus a vu, отреагировал. il a réagi. И есть причины, почему он именно так отреагировал. Il y a des raisons pour lesquelles il a agi de la sorte. Мы можем увидеть, Nous pouvons voir, мы можем реагировать или не реагировать. nous pouvons réagir ou ne pas réagir. Но реагируя, Mais quand nous есть réagissons, причины, почему мы реагируем так или так. il y a des raisons pourquoi nous réagissons comme ça ou bien de l'autre côté. Но если ты заинтересован в твоей церкви, Mais si tu es intéressé par ton église, конечная цель l'objectif final в твоем решении, dans ta décision, чтобы церковь твоя созидалась. que ton église soit édifiée. Но не чтобы она разрушалась. Et non pour que l'église soit détruite. Аминь. Amen. Давайте встанем. Mettons-nous debout. Я знаю, куда я веду церковь, мы говорим о молитве. Je sais où est-ce que je conduis l'église, nous Я parlons ставлю de la prière. основу. В воскресенье мы продолжим эту тему, вы поймете тогда, почему я говорю то, что Je я mets говорю le сегодня. fondement et le dimanche prochain nous allons comprendre et nous allons continuer. Аминь. Amen. Просто давайте помолимся Et сейчас. nous allons prier maintenant. То, что я говорил по поводу Иисуса Христа, молитвы, Ce que je disais par rapport à Jésus-Christ, la prière, это может быть даже в твоей жизни тоже по поводу церкви, по какому-то служению, ça peut être dans ta vie pour l'église par rapport à un ministère. какое-то служение. Peut-être un Внутри ministère. церкви. Ты смотришь, она так, а я там не буду участвовать, а ничего страшного, там пусть ломается, все. Это твоя церковь, и ты, вот, ты говоришь, что это твоя церковь. И ты говоришь, это моя церковь. Ну пусть служение ломается, да ничего страшного, пусть ломается. Но это твоя церковь. C'est comme si tu es à l'église, tu vois un ministère et c'est des choses ne fonctionnent pas. Tu dis que ça se détruise. Mais tu dis que c'est ton église et tu te permets de dire de la sorte. Я, возможно, просто не понимаю. Peut-être je ne comprends pas. Мне трудно просто понимать Mais эти c'est vraiment вещи. difficile pour moi de comprendre ce genre Я не de хочу не судить, Je ne veux но pas я juger. думаю, что Je pense que моя цель, то, что я буду делать, то есть то, что мои действия будут как бы в направлении того, чтобы вот, хорошо, но что мы можем по-другому делать? Ну, давай еще поменяем с этой стороны, потом еще 8 раз так, ну давайте 9 раз так попробуем, потому что так или иначе мы хотим, чтобы было хорошо. Et dans cette situation, mon objectif ou bien ma motivation sera de chercher des solutions, de dire qu'on a fait 8 fois comme ça, on va faire la 9e fois, peut-être on va trouver une autre manière pour sauver la situation. Ревность по дому твоему. C'est le zèle. de ta Ревность по maison. дому твоему. Le zèle. Какая твоя ревность по отношению к твоей церкви, Quel est к le дому zèle? Божьему? Quelle est la jalousie que tu as par rapport à la maison de l'Éternel? Вот, ревность твоя по твоему дому, по дому Божьему, который ты находишься. Le zèle pour la maison de Dieu là où tu te trouves. Это важно. C'est important. Это важно. C'est important. Бог дал нам эту церковь. Dieu nous a donné cette église. Он поместил тебя в эту церковь. Et il t'a mis dans cette église. Он знает, что твоя ревность нужна в этой церкви Il также. sait qu'il a besoin de ton zèle dans cette église. Но пусть твоя ревность Et que ton zèle будет в созидании. soit à l'édification. Потому что были тоже люди, которые зелоты, они тоже имели ревность, но что они всегда брали оружие в Библии. Il y a aussi des gens qui avaient le zèle, les zélotes, ils ont toujours pris l'arme. Библия такая партия, зелоты. Они думали, что Царство Божье придет путем оружия. Они были готовы просто зарезать все. Они тоже имели ревность, чтобы Царство Божье, но у них было через меч. Et il y a aussi des gens comme les zélotes qui avaient le zèle pour la maison de Dieu. Ils pensaient que le royaume de Dieu viendra par les armes. Ils ont pris les armes. Аллилуйя, Господь Бог, спасибо Тебе, мы благодарим Тебя. Alléluia, Seigneur Dieu, nous te remercions. Спасибо, что Ты с нами. Merci que tu es avec nous. Спасибо за Твое Слово. Merci pour ta parole. Спасибо, Бог, что Ты говорил нам сегодня. Merci que tu nous as parlé aujourd'hui. На самом деле, En réalité, есть множество вещей, которые мы можем замечать. il y a beaucoup de choses que nous pouvons remarquer. Там, где неправильно работает, там, где нехорошо функционирует. Là où ça ne fonctionne pas très bien, là où ça ne fonctionne pas bien. Господь, мы приходим к Тебе, мы просим Твою мудрость. Seigneur, nous venons à toi, nous demandons ta Мы sagesse. просим, Господь, Твое вмешательство. Nous demandons que tu puisses intervenir. Боже, мы говорим спасибо, что Ты позволяешь нам это увидеть. Seigneur, nous disons merci parce que tu nous permets de le voir. И цель Твоя, Ton objectif, показав нам это, en nous montrant cela, и что это для того, чтобы оно было исправлено. et que c'est pour que cela soit changé. Но оно было исправлено к созиданию. Mais que ça soit changé dans l'édification.
no nie k razruszeniu. pas à la destruction. Gaso, nauczy nas Seigneur, apprends-nous. być nie razruszycielami, no stроителями царства. N'être pas ceux qui détruisent, mais ceux qui bâtissent le royaume. Потому что мы не разрушители, но мы строители Царства Божьего. Nous ne sommes pas les destructeurs, mais nous sommes les constructeurs du royaume. Да, Господь Бог. Oui, Seigneur Dieu. Мы хотим строить. Nous voulons bâtir. Мы хотим строить Твое Царство. Nous voulons bâtir ton Мы royaume. хотим строить Твое Царство. Nous voulons bâtir ton Боже, royaume. если мы где-то совершали ошибки, строя Твое Царство, Seigneur, si nous avons fait des erreurs en bâtissant ton royaume, Боже, эти ошибки, они искренние. Мы желаем делать добро, но мы совершали ошибки. et Seigneur, si nous avons voulu faire du bien et en ne sachant pas, nous avons Боже, fait des erreurs, прости и помоги исправить это положение. Seigneur, pardonne-nous et aide-nous à rectifier ces erreurs. Чтобы у нас был ревность. Que nous puissions avoir Ревность по Твоему дому. le zèle pour ta maison, По строительству дому Твоему. pour bâtir la construction de ta maison. Таким образом, Господь, De cette façon, мы Seigneur, узнаем, nous кто reconnaissons есть кто в доме. qui est qui dans la maison. Когда Quand, силы направлены quand les forces sont не к dirigées, разрушению, pas à la destruction, но к созиданию. mais à l'édification. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Иногда в нашем желании Богу служить хорошо, Parfois, dans notre désir de servir Dieu, c'est bon. мы можем совершать ошибки, служа Богу. Faire des erreurs quand nous servons l'Éternel. Петр Pierre, в Гефсиманском саду dans le jardin de Gethsémani, пришли, чтобы взять Иисуса Христа. venu pour arrêter Jésus-Christ. Войны и Иуда вместе. Les guerriers et Judas. И Петр достал меч. Et Pierre a fait sortir l'épée. Он отсек ухо. Il a coupé l'oreille. Иисусу такая защита не нужна была. Jésus n'a pas besoin de ce genre de protection. Но он хотел защитить. Mais lui, il voulait protéger Jésus. Он хотел защитить. Il voulait le protéger. Это так он думал, что я могу тебя защитить. Et c'est comme ça qu'il a pensé que je peux te protéger. Но это не так, как думал Иисус Христос. Mais c'est pas comme ça que Jésus pensait. Иисус исправил ошибку. Jésus a rectifié, a Он corrigé взял l'erreur. ухо, приклеил. Il a pris l'oreille, il a remis à sa Поэтому, place. если ты делаешь ошибку, искренне, в дерзновении, служить Богу, но ты совершаешь ошибку, Бог их исправит. Voilà pourquoi si tu commets des erreurs dans le zèle en servant, Dieu va corriger ces erreurs. Амин. Amen. Амин. Amen. Слава Богу. Gloire à Поэтому, другими словами, не бойся пробовать, что для Бога делать. En d'autres mots, ne crains pas d'essayer de faire les choses pour Dieu. Если будет ошибка, Бог исправит. S'il va y avoir des erreurs, Dieu va les С rectifier. другой стороны, будь готов взять исправление, если ты неправильно делаешь. En d'autres mots, sois prêt à prendre des décisions pour rectifier si tu n'as pas fait des choses comme cela se doit être. Амин. Amen. Но Бог хочет, чтобы ты делал что-то. Dieu veut que toi, que tu puisses faire quelque chose. Амин. Amen. Теперь это наше время для пожертвования. C'est le temps des amendes et des offrandes. Пожалуйста, Константин, спасибо. Пожалуйста, мы жертвуем или прямо здесь. Nous semons, soit directement ici. Я убежден, что тут среди нас нету моего друга Патрика. Je suis convaincu que parmi nous, il n'y a pas mon ami Patrick. Я убежден, что нету Патрика, нету моего друга Патрика здесь среди нас. Je suis convaincu que parmi nous, il n'y a pas mon ami Patrick. Поэтому, пожалуйста, ободряю вас. Je vous encourage. Мы жертвуем наши десятины, наши приношения здесь, это для церкви, а здесь для Украины. Et nous apportons nos offrandes. Ici, c'est pour l'église. Ici, c'est pour nos frères et sœurs de l'Ukraine. Мы также это можем делать онлайн, пожалуйста. Nous pouvons aussi le faire en ligne, s'il vous plaît. Но я прошу вас, дорогие, Je vous demande, bien-aimés, будь верными в даяниях, в десятинах. d'être fidèles dans l'offrande et les aumônes. Parce que это то, что позволяет церковь функционировать. Et c'est ce qui permet à l'église de continuer à fonctionner. Амин. Amen. Пусть Бог благословит нас, и у нас еще будет объявление. Que le Seigneur nous bénisse. Nous allons voir encore des annonces.